Привет! Сегодня будет обзор на Клодин из коллекции Страх Камера Мотор. Перейдем к ней. Вот такая вот Клодин Страх Камера Мотор. Я решила, то есть я ее не запустила, ничего не думайте. Просто я давно не играла, поэтому она у меня такая непричесанная. Ну, не обращайте на это. У Клодин фиолетово-коричневые волосы и огненные глаза, зеленые тени и золотые блестки. Под глазами тоже вот так же. Кожа у нее загорелая, коричневая, губы бордовые и клыки. Платьишко у нее такое в ее стиле, то есть тут немножко такая скос. Тут нарисованы кружочки, ромбики, порезы, леопард, кружева, салют и как ее полумесяц, ну месяц. Потом идет у нее такие туфельки, у нее такие вот золотые туфельки. Вот тут вот нарисован такой месяц нарисован, черный. Тут такие обрезы типа, а вот сзади тут такие кружочки на них. Вот, и такие ушки. Начнем все, что с ней шло. Представьте, с ней не шло, но я сделала ее сама. Получилась она как-то у меня вот так. Вот. Ну, как-то не очень, но я постаралась, и вот что получилось. Иногда я использую подставку клареты, но она слишком широка, поэтому нельзя никак. Следующее идет вот такой вот, такая расческа красная. Питомца у меня не было, но я вот такого тигренка сделала. Потом вот такая сумочка, которая с ней шла. Вот. Потом поясок. И вот такая брошка. Ну, сережка. Брошка, сережка, одно и то же. Дальше вот такое, типа, ожерелье на шее, что ли, я не знаю. И дневник, который я сама, то есть тут ее фотка, брат Клод, и вот тут ее фотка, тут очень много всего написано, но я не буду читать, потому что это очень много. Тут написано Клодин Пуль, Friends Camera Action, то есть Monster High. И сзади я расписывалась, и тут у меня прошлый канал назывался Олененок Космос. То есть я этот канал только что создала, но когда-то в дальнейшем, это где-то 22 мая, я создала этот канал Олененок Космос. И потом он у меня заблокировался, почему-то, я не знаю. Я решила создать где-то уже в середине лета, то есть летом я создала свой канал. Потом опять заблокировался. И в сентябре, именно 30 числа, ну, сегодня, я решила создать свой новый канал. Вот. Это был обзор Клодин Страх Камера Мотор. Ждите новых видео, но, если честно, я не знаю, какие будут новые видео, но я что-нибудь придумаю очень. И будут ли у меня обновления? Всем пока!